Что такое детская планета? Детская планета есть у каждого из нас. Это наши воспоминания о детстве. К счастью, в основном они вызывают положительные эмоции. Так устроена от природы, таковы законы памяти. Давайте используем их в помощь нашим детям и постараемся организовать их детскую планету не менее счастливо-сказочной, чем в наших лучших фантазийных воспоминаниях. А знаете, мне кажется, детство– это и есть прежде всего атмосфера, в которой растет малыш. Позитив, радость открытий и фантазийность дается каждому от природы. А вот за любовь, заботу и внимание отвечают взрослые, окружающие ребенка. Детская планета еще и удивительный период обучения, накопления первых знаний и опыта. Еще Лев Толстой говорил, что разница между новорожденным и пятилетним в разы больше, чем разница между пятилетним и взрослым человеком. Так как же можно отказываться от возможностей раннего возраста? Думаю, споры о раннем развитии в наше время уже не актуальны. Дети раньше прежнего сами становятся частью нашего информационного общества, и раннее развитие можно только отменить насильно. Мозг ребенка интенсивно развивается каждый день, хотим мы того или нет. Он складывает свои первые понимания, как устроен этот мир и как к нему приспосабливаться, с нами или самостоятельно. Так давайте будем рядом, с одобрением и поддержкой. Какие опасения иногда выражают родители? Переутомить малыша. Не стоит бояться. Плач, сонливость четко покажут, когда любой активности надо сказать «стоп». Гораздо хуже перегрузить нервную систему ребенка, поэтому не стоит силой раскапывать его таланты, стараясь удивить мир, превращая раннее развитие в жесткий интенсив. Судьбы маленьких гениев слишком часто складываются неудачно и даже трагически. Счастливый здоровый малыш – наша цель, поэтому пользуемся главной пилюлей от усталости – разнообразием действий и их чередованием, переключая внимание и разгружая психику ребенка. Иногда родители говорят, что боятся, что у малыша не останется свободного времени. Позвольте не согласиться, дети всегда заняты. Они не могут просто лежать на диване под предлогом «у меня свободное время». Они будут играть, бегать, если не заняты чем-то с вами. Дети не делят время на свободное и занятое, пока вы не подскажете им это. Например, так. Сейчас посидим, позанимаемся, а потом у тебя будет свободное время. Так мы программируем детей на то, что учеба или домашний труд – это неинтересные дела, которые надо перетерпеть. После них будет вознаграждение, свободное время. Гораздо позитивнее спрашивать, что интересного мы успеем сделать за время, которое у нас с тобой есть или есть у тебя. Так что беспокоиться нужно не об отсутствии свободного времени, а о том, чтобы малыш умел сам заполнять свое время чем-то интересным и желательно полезным. Лайфхак. Ловите. Если с первого года жизни у ребенка в руках всегда будет игрушка, проблемы детской скуки не возникнет. Младенец рассматривает, малыш в 2 года ломает, то есть изучает. Ребенок в 3 года уже придумывает игры со своей игрушкой. Ступенька за ступенькой игрушки учат, развивают и избавляют не только от скуки, но и от стресса. Еще об одном опасении взрослых в развитии детей в раннем возрасте. Бич современности – электронные гаджеты. Кто-то дает смотреть мультики без контроля, кто-то дозирует. Некоторые гордятся, что не разрешают детям даже подходить к своим телефонам и компам, как к вредным для здоровья приборам. Я за то, чтобы обходиться без борьбы с техническим прогрессом и с пристрастием своих детей к видеоконтенту. Я за то, чтобы уметь извлекать пользу из экранной среды и готова дать вам все необходимые материалы для этого. После глубокого изучения темы я выявила ту самую золотую середину, главный триггер гармоничного раннего развития, без перегрузок детей и нагрузок на родителей. И состоит он в следующем. Перекрестное использование разных активностей. Книги, видео, творческие занятия, физические упражнения, игры, общение с другими людьми, развитие речи. Мы с коллективом соратников так и действовали.
последовательно нанизывали весь накопленный за 30 с лишним лет мой творческий багаж на эту золотую нитку развития и создали творческую онлайн-среду детской планеты, в которой все материалы пересекаются, активируя различную мозговую деятельность и по очереди вовлекая в обучение все органы чувств ребенка. YouTube-канал с полезными мини-мультиками, магазин с электронными книгами в поддержку мультфильмов, онлайн-видеозанятия с озвучкой и геймификацией, мультиками, стихами, загадками, онлайн-заданиями и домашними заданиями, упражнениями на бумаге и, конечно, музыкальными переменками для отдыха. Все в одном месте, и не надо тратить время на поиски и отбор. Более подробное описание под видео. А сейчас я могу лишь только сказать, что раннее развитие малышей – многогранный и важный период каждой жизни. И малыш проживет его так или иначе. Будете ли вы его развивать или будете считать, что пока еще рано? Добро пожаловать на детскую планету Татьяны Боковой, чтобы не сомневаться, а делать.